солдат. Ну как ты там, родной? Ты не замерз, поспал, перекусил? Ну благодарен, что своей спиной от горя и беды ты нас прикрыл. Мы обещаем вырасти людьми, достойными. Тебя не подведем, мы будем делать лучше этот мир. Пойдем по жизни правильным путем. Мы не забудем подвиг твой, солдат. Не перепишем прошлое свое. Хотим, чтоб слышал каждый из ребят. Мы всех тут вас домой с победой ждем. Ты будь здоров и береги себя. Пускай всегда везет тебе в бою. И возвращайся в дом, где ждут тебя, чтоб побыстрей обнять свою семью. Ты наш герой, и мы гордимся тем, что мы живем с тобой в одной стране. Спасибо, говорим от всех детей. Вы лучшие мужчины на земле.